Так, боец на задании. Так. Скажи, игрушки как-то, ну, вообще не интересно. Ну, вот такое вот что-нибудь, какие-нибудь бутылочки, какие-то ручки, скажи. Вот так. Так. Выгоняй. Вот так, скажи. Катруська. Вот такой футболист. Так, скажи, любимая веревка, шнурок. Ну, стоим. Что там? Что там? Что там? Так, поднимаемся, встаем. Так. Да, можно и лежа, в принципе, поиграться. Можно и лежа. Боже мой, не задушись. Ты шо? Катрусь. Катюнь. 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 Ай, скажи. Давай мы эту веревку заберем. Друзья, всем привет! Харьков, Роман. Друзья, хочу выразить всем огромную благодарность за слова поддержки, комментарии. Вы не представляете, как это приятно и как это поддерживает нас в такое непростое время. Огромное вам спасибо. Ну а те, кто зашел на наш канал впервые, не забудьте подписаться, поставить лайк. Если вам понравится наше видео, наши рассказы про наш город Харьков. Вот. Погодка приморозила с утра немножко. Холодный ветер. Ну, это уже не первый день. Вроде как обещали с завтрашнего или с воскресного дня потепление. Начинается пасхальная неделя, так называемая страстная неделя. Ну, не так называемая, называется она в Евангелии страстная неделя. По-моему, если я не ошибаюсь, кто-то может поправить меня. Вот эта неделя вплоть до начинается от входа Иисуса в Иерусалим, вплоть до его распятия и светлого Христового воскресения. Неделя очень такая сильная в плане веры, христианская традиция очень сильная. Будем надеяться, что с приходом Христового воскресения изменится что-нибудь и у нас в мире. Каждый год мы на это надеемся, но надеюсь, что действительно когда-то же это случится. Как-то так, друзья. Возможно, кто-то потерял веру уже из-за того, что сейчас творится в мире, разуверился. Но поверьте, не нужно терять это. Господь все равно с нами, и Он нас не оставит. Надеемся и уповаем на Его всемогущество и силу. Рано или поздно все разрешится. Вот. Так что это неделя страстная. Самая такая, как говорится, строгая неделя в плане христианства. Но она вообще, в принципе, христианство. Не только на эту неделю. Если настоящий истинный христианин, он всегда будет соблюдать и блюсти законы Христовы, заповеди Христовы. Несмотря ни на какую неделю, каждый день человек
не грешит, не убивает, не ворует, а живет по этим принципам. Да, вот так вот я думаю. Ну, я думаю, многие из вас тоже думают так. Ну что, друзья, по ситуации? По ситуации в Харькове, сами, кто уже давно нас смотрит, видите, когда мы ходим там по городу, когда я вот иду на работу с утра, очень часто, все прекрасно, особенно харьковчане, которым, в принципе, даже не надо рассказывать, что происходит. Они и так все видят своими глазами собственными. Вот. Тревога, тревога за тревогой. Гудит и гудит, гудит и гудит, не прекращаясь. А я вам скажу, почему это так. Вот многие даже вот заметили, только лишь тревога, ну, отбой прозвучал, и сразу начинает новая тревога. Потому что участились вот эти вот обстрелы, ну не обстрелы, эти БПЛА, ну, летающие эти БПЛА. Такое впечатление вообще сложилось, что в воздушном пространстве Украины они постоянно находятся, эти БПЛА. Страшная, конечно, эта штука, но тем не менее, ситуация такова. Да, так вот, почему эти тревоги? Потому что вот ближайший пригород наш, он связан с тревогами города Харькова. А поскольку угроза идет постоянная на ближайший пригород, то и тревоги, соответственно, не выключаются. Вот так вот. Получается вот так вот. Так что с тревогами как-то вот так получается. Но все равно люди работают, учатся, живут, потому что деваться некуда. Приспосабливаемся, одним словом. Одним словом приспосабливаемся. Радует то, что уже скоро тепло будет. Но оно и сейчас как бы вроде не холодно. Но с другой стороны, все равно как-то непривычно. Весна, а воздух холодный. Вот. Так что, друзья, скоро наступит полноценная весна, с приходом которой каждый год мы надеемся на какое-то чудо. Я думаю, Христос нас не оставит все равно. Все равно нас Христос не оставит в беде. Иногда, знаете, когда нельзя никогда опускать руки, ну я вообще в принципе говорю, никогда нельзя опускать руки. Потому что иногда, знаете, оно вот может случиться, все старания, как говорится, а ты раз взял и бросил, уже, как говорится, опоздал. Нельзя никогда бросать ничего на полпути. Так, светофоры работают, самое главное, транспорт работает, жизнь идет, утренняя началась. Вот это самое главное. Вот это самое главное. Жизнь идет. Сейчас надо пройти. А тут уже нормально. Тут опять. Молодежь. Что они только на эту Кока-Колу. Кока-Кола и шоколадка. Вот, взяла девочка на работу и все. Весь завтрак перекус. Вон бабосяки.
Хорошо. Цветочки. Так что. Життя йде. Життя йде. Все цветочки продают. Кстати, цветочки надо, да, посмотреть, сколько стоит. Потому что после будет поминальная еще неделя, или как она там, воскресенье. Надо будет сходить на кладбище. Так. Одним словом, пока что ничего не меняется, видите? То наступление там. Тревоги немного раздражают, конечно, да, людей. Хотя многие вообще, смотрю, в особенности молодежь, воткнула наушники в уши и все. Вообще идет себе, музыку слушает. Правда, это, конечно, нехорошо, когда через дорогу, если переходить, то можно на неприятности нарваться. А так, в принципе, вообще многие не заморачиваются. Не заморачиваться, но это не получается. У меня, во всяком случае, точно. Так что, как-то так, друзья. Вот, вышел, показал, прошелся. И вижу, что все-таки все на месте, самое главное. А раз все на месте, значит и солнце светит, самое главное. Солнце на месте, люди на месте. Все, значит, все в порядке. Жизнь идет. Жизнь идет. А там, как говорится, все неприятности по мере поступления. Он даже у нас девчонки спортом занимаются, пробежки. Это я только бегу, шагом бегу. Вот. Хотя вот это пока сколько прошел, наверное, метров 50 или 70, ну около 100. Пока тревоги еще не слышал ни одной. Как бы не сглазить. Как бы не сглазить. А по поводу бега хотел немножко сказать. Да, есть такое утверждение психолога. Вот, допустим, да, что это вот у нас человек неуверенный в себе, там, знаете, вечно куда-то торопится, вечно куда-то спешит, вечно на взводе на каком-то, там не опоздать, там не опоздать. Но в основном это в таких крупных мегаполисах, да. А люди обеспеченные в Европе никуда не торопятся. И живут себе, с утра вышел, кофейка выпил. Да, может быть и правда. Может быть, не знаю, правильно ли это утверждение. А может быть наоборот. Человек этим спокойствием как-то наоборот свою неуверенность сдерживает. Все может быть. Все может быть. Удачи всем, друзья. Ой, как вот это солнышко все время попадает мне в экран. Удачи всем, друзья. Улыбок побольше, несмотря ни на что. И не забывайте подписываться. Всем пока, друзья.